Муза, Гермеса восславь, что приносит удачу бессмертным. Дело имеет Гермес и с людьми, и со всеми богами. Пользы кому-либо мало дает, но морочит усердно. Неплохо. Кто это сочинил? Мой любимый поэт. Он, кстати, еще не родился.
Этот воин вряд ли поднимется на ноги. Возможно, его настигла та же буря, что и Феникс. Не повезло. Зато отсюда Гермес хотя бы проводит его душу в Аид. К тому же, будь этот воин еще жив, он все равно обратился бы в камень. Феникс понадобится подношение для погребения. Что-что? У Феникса так есть дело. Наше! Не отвлекайся, Феникс! Вино! Вот это да! Наконец, что-то стоящее внимания. Верно?
Корова? Я ее знаю. Это Ио, нимфа, с которой ты спал. Гера обратила ее в корову, чтобы положить этому конец. Велела великану охранять ее. Вспомнил? Кажется. Сказать честно, я много с кем спал.
Ленты? Ты будешь хороша, как картинка. Был бы я навек моложе, превратился бы в лебедя и соблазнил бы тебя. Ты уже делал так однажды, помнишь? Так родились близнецы. Или память тебя подводит?
Что это? Возьму себе на всякий случай. Thank you.
Ha!
Ha!
Thank you.
Huh.
Что-то виднеется. Дай знать, если захочешь что-нибудь прикупить. Хочешь потратить немного электрома?